Доброго, чудесного утра всем, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание на кофейной гуще». Что гремит, кто стучит, кто на пороге стоит, что дверь открывает и кто на порог вступает. Давайте рассмотрим чашечку на самые ближайшие встречи, новых людей в вашей жизни, события, ситуации и так далее. Мои дорогие, как всегда, спасибо вам заранее за лайк, за подписку, за комментарий, за все большое спасибо вам. Так, вы вдвоем с женщиной будете вспоминать прошлое какой-то девушки. Эта девушка либо хвостик короткий носит, либо пучок сзади делает. Вот обсуждается девушка молодая или ее прошлое, на прошлый взгляд. Так. Разговор или ситуация, когда вот один человек отделен от двоих других, находящихся на расстоянии. Здесь на ребенка похож. Может быть, ребенка отдали бабушке, а родители куда-то уехали. Или ситуация, когда один отделен от двоих. То есть один друг здесь, двое других в перспективе или на каком-то отдалении находятся. Или вот человек, например, в семье разделен от двух остальных. Так, мои дорогие, вы здесь берете ключ. У вас будет движение к какому-то пониманию, к прогрессу, к информации, к ясности в будущем. Вы этот ключ берете, у вас будет продвижение и обретение какой-то уверенности в неком вопросе. Вот вы из человека с вопросом, так, фокус, вот человек, над вами вопросительный знак, переходите в человека с уверенностью или с каким-то пониманием, или с какой-то ясностью уже в голове. Так, что у нас по событиям недавнего прошлого? Во-первых, вы здесь прячетесь с каким-то человеком. Может быть, не вы не хотите отвечать на телефонные звонки этого человека, не сам человек не хочет звонить или писать. Или, например, две подруги, которые ждут, что вторая напишет первее. Вот два человека прячутся друг от друга. Нежелание общаться, может быть, или нежелание первому выходить на контакт какой-то. У вас в прошлом, раз, два, три, либо встреча с человеком, либо каких-то вещи переданные, но они здесь по возрастанию идут. Вот что-то либо выясняется с каждой встречей с людьми, с человеком, или вещь одна побольше, вторая побольше, вернее, первая маленькая, вторая побольше, третья совсем большая. Вот какой-то есть возрастающий здесь эффект, либо понимание или развитие какое-то во встречах, либо вот в буквальном смысле что-то больше, больше и еще больше в прошлом. Итак, что гремит, кто стучит, кто на пороге стоит, что дверь открывает, кто на порог вступает. Давайте с центра начнем. Смотрите, человек, который привык все контролировать, который схватился мертвой хваткой за что-то, за какие-то процессы, происходящие в жизни, не хочет отпускать. Человек, который привык контролировать очень много, или человек, который очень властный над людьми, над вообще событиями, происходящими в жизни. Вот этому человеку в самом ближайшем будущем необходимо будет научиться смотреть на мир и на все вокруг, как ребенок, вот проще. Вот здесь будет какой-то урок нежности. Вот женщина в буквальном смысле этого человека оттягивает, заставляет проще смотреть на вещи. Вот как ребенок, с любопытством, с простотой, без контроля излишнего. Человеку вот с какими-то контролирующими свойствами, качествами характера придется слегка эту хватку отпустить. Пусть идет как идет. Просто как ребенок наслаждайся жизнью, наслаждайся процессом. Так, вот здесь ваш либо перфекционизм, либо слишком высокие требования к себе. Они могут приводить, наоборот, к ограничению какому-то. Вот у вас здесь может вообще ощущаться даже опустошение. Либо кто-то от вас требует вот какого-то, знаете, результата, либо слишком невыполнимых каких-то действий, либо сами от себя требуете. Но у вас здесь пессимизм, опустошение, сомнения вскоре решаются. Вот вы к тельцовскому знаку наверху приводите свои мысли в себя. Хотя начинаете с дискомфорта. 4 перевернутая, вот ваша лимитирующая положение здесь закрыто. Опять же, либо отпустите, делайте то, что можете самым лучшим образом, но не доводите вот этот перфекционизм или требования к себе до какого-то абсурда. На каком-то этапе вот пусть будет как будет. Здесь опять урок вот по этому крестику для вас. Так, вы здесь с человеком вдвоем выясняете что-то. Каждый хочет отстоять свою позицию, свою точку зрения, высказать и доказать свою правоту. Вот со второй стороны человек что-то говорит вам, вы что-то доказываете. Вот ярость либо внутри себя, либо вдвоем с каким-то человеком. В споре, в поиске правды некой. Здесь кто-то в этом споре слишком упрямый. На самом деле, так ли важно, вот на чьей стороне правда? Здесь две равные противоборствующие стороны. Вот близнецы как будто бы с одной стороны и с другой стороны. Либо упрямство обоих не дает решить какой-то спор. Так, у вас на пороге человек очень ответственный,
Или человек очень благородный к вам относящийся. Вот человек вашу работу может на себя взять какую-то, очень много рук. Человек поможет прояснить что-то в самом ближайшем будущем в вашей жизни или поможет распланировать что-то на будущее. Вот какую-то ясность вносит человек. Так, здесь вы из дома выходите или уезжаете ненадолго. Но здесь больше на мужчину похож, честно говоря, этот силуэт. Вот дом перешагивает. Мужчина или вы едете куда-то для завершения процесса некого. Здесь на голове половник. Кому-то чего-то уже достаточно. Может быть, надоело разъездами жить, или надоело уезжать на какую-то работу или на какие-то дела, может быть, на заработки. Вот здесь либо закончится что-то в дороге по этому крестику, либо человек говорит: все, хватит с меня, достаточно, вот еще раз съезжу и хватит, довольно. Человек здесь вымотался, на коленках стоит. Так, мои дорогие, вам в ближайшем будущем преподнесется либо гостиниц, либо в прямом смысле букет кто-то подарит цветов. Вот человек с протянутым букетом стоит. Гостиница, сувенир, подарок и так далее. Так, здесь вы сидите на краю и пытаетесь посмотреть в будущее. У вас что-то судьбоносное будет решаться, но вот под этим крестиком ваш страх прорисовался. Боитесь судьбоносного решения. Вот из крестика молоточек выглядывает. Чем четче вы будете планировать свои дальнейшие шаги, тем меньше у вас будет страх перед какими-то судьбоносными важными решениями в своей жизни. Вот вам здесь необходимо продумать каждый шаг очень подробно, и тогда вообще не будет страха перед жизнью, перед будущим и так далее. Вот еще один крестик. Вы что-то решаете очень важное сейчас для своей жизни. Вот под этим мостом все в крестиках каких-то. Важное решение, которое повлияет, может быть, на все сферы жизни. Пытаетесь вот на этот мост сесть подальше, хотя еще реальность не реализовалась. У вас здесь цифра 1 прорисовалась, вы что-то можете делать в первый раз. И поэтому страшно. Нет какого-то опыта, вот она, вот еще одна. И поэтому страшно решать что-то очень важное. Вот и здесь дороги или встреча с человеком, который опять вот с единичкой связан. Первая встреча или человек, который говорит вам о первом шаге. Вот единица в горле. Возможно, это решение связано вот именно с какой-то встречей, на которой что-то происходит в первый раз в вашей жизни. Или делаете с человеком что-то в первый раз. Начинаете что-то новое, может быть, с человеком. Женщина будет вспоминать о прошлом. В горле у женщины троечка. Что ты будешь делать сегодня с фокусом? Вам женщина будет говорить что-то связанное с тройкой. Может быть, когда вам было 3 года, вспоминать те времена. Или вспоминать, как вы втроем что-то делали вместе с этой женщиной некой. Вот тройка присутствует в разговоре о прошлом от некой женщины в вашем ближайшем будущем. Так, здесь вы, вот смотрите, в шапке стоите перед сапожком. Вы будете делать какую-то работу домашнего характера, какой-то монотонный труд в домашних условиях. Вот здесь смотрите, четверка перевернутая. Вы из какого-то дискомфорта, очень много инструментов, обратите внимание, молоточек, вот здесь опять молоточек с какой-то стрелой, с чем-то острым. Может быть, ремонтом занимаетесь, или попытка в доме, или в том месте, где вы проживаете, или большую часть времени проводите, из дискомфортного состояния, из состояния, где вам что-то не нравится, прийти к успешному комфорту вот по этой пятерочке. Вот еще одна пятерочка. Вы будете дома что-то переделывать в лучшую сторону. Вот то, что вам не нравится, вы будете переделывать или заниматься каким-то вот именно монотонным трудом, ручным в ближайшем будущем. Так, вот смотрите, как дождь или как ливень, какое-то препятствие резко нагрянывает и также резко устраняется. Вот вы здесь... Я не вижу даже вашей реакции, даже не успеете среагировать как-то. Вот какая-то ситуация, составляющая вам препятствие, и резко самоустранение ее. Может быть, знаете, дождь накатывает, уже начинается, и потом сразу перестает вот в каком-то природном смысле этого слова, этой ситуации, или в более существенном физическом проиграется. Но я не вижу даже ваших действий, ни вашей реакции. Все решается даже без вашего участия. Так, давайте смотреть по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Сейчас. Так, мои дорогие, вы здесь приняли решение. Решение правильное, решение ясное. Но знаете, вот это решение необходимо будет еще и отстоять перед кем-то. Решение вами принято будет правильное, но кто-то будет недоволен. Вот с кем-то будет это решение еще надо
оспорить или поспорить с кем-то насчет вами принятого уже решения в будущем. Женщина в самом ближайшем будущем проведет очень счастливое время в кругу друзей или в кругу друга здесь конкретно. Человек совсем близкий, который информационно и духовно объединяется с женщиной. Вот очень приятное время, проведенное с другом или с друзьями. У женщины здесь вы идете в какое-то очень солнечное место или в какую-то, знаете, может быть, пустынную территорию направляетесь. Вот здесь предметы все в свету. Или, может быть, навстречу солнцу идете, поэтому не видите очертаний предметов окружающих, а просто такой свет с бликами и так далее. Вот какое-то солнечное место посещаете или навстречу солнцу идете, очень много солнца, света здесь, или в пустынная какая-то территория у вас. Мало воды, мало растений. Здесь наверху человек старшего возраста или какой-то мужчина постарше даже этому медведю будет вести себя как ребенок. Человек, например, либо ваш начальник, либо мужчина, либо старший родственник, несмотря на возраст и опыт, будет вести себя инфантильно в будущем. Такая история. Итак, мои дорогие, вот такая чашечка на сегодня прорисовалась. Как всегда вам желаю, пусть весь негатив озвучен останется только в этой кофейной гуще. А в вашей жизни сегодня всегда проиграется лишь позитив, лишь свет, лишь добро, лишь счастье, лишь самые добрые, поддерживающие люди рядом, лишь позитивные события. Всем чудесного дня, мои дорогие. Всем пока-пока.